Это вид хайла, по которому будут подниматься пламена и холодный комнатный воздух, выталкивающих вверх, и левое крыло камина. Здесь сформирован плавный переход, и дымосборник с изгибающейся поверхностью перекрыт литой плитой. И дальше на него уже через разгрузочный уголок, вот так поверх плиты разгрузочный уголок идет 63-й, начало формируемого дымохода. Это перед нами хайло и правое крыло камина. Здесь в дымосборник сформировано хайло, через которое дымы от русской печи и дровяной плиты будут поступать в дымосборник, перекрытый литой плитой. Поверх этой литой плиты, потому что она не несущая, там положены уголки 63 вдоль всей длины этой плиты литой. Поперек положены у нас 63 уголки, на них положен кирпич, и сформировано начало дымохода. В левом углу мы видим пеностекло, часть его, металл, и за металлом войлок, пропитанный глиняным молочком. Это защита деревянного дымоходного проема. И вот это у нас дымосборник. Это зуб, аэродинамическая подвертка, так называемая. Здесь будет, вот справа налево, здесь будут языки задвижки поворотной. А это вот оштукатуренная изнутри стенка дымосборника. То есть вот за этой стенкой фактически фасад дымового шатра, который переходит у нас в дымоход. И вот дальше мы видим проем под дымоход, защищенный войлоком и жестью.